山積する世界の問題は G8 だ。私からご報告をさせていただきたいと存じます。現在、12億人もの人間が1日1ドル以下の生活を送っている現実を改めなければなりません。途上国において開発の努力を大きく阻害するものに人々の病があります。そこで感染症対策のために国際社会は明確な目標を掲げ、先進国、途上国の政府、企業、NGO、国際機関などあらゆる関係者を含めた新たなパートナーシップを確立していくことが必要であります。さらにはボランティアとして手弁当で駆けつけてくださった方々。ご感想をお聞かせください。As I said earlier, and I replied, it's very good that North Korea wants to stop their isolation. And he confirmed to me that he believed that they want to end isolation and be a participant in the world debate. But they're starting from, from very far back, and we'll see what we can do to help in the situation. Действительно, еще раз повторяю, моя информация была воспринята позитивно. Больше того, мне показалось, что те аргументы, которые я привел, были восприняты некоторыми нашими коллегами таким образом, что они рассматривают возможность пересмотра уровня и качества своих отношений с Корейской Народно-Демократической Республикой. И я думаю, что это правильно. У нас с ним был очень хороший диалог. Он мне книжку подарил, я ему тоже. Про Кремль я ему подарил книжку. Франция не должна забывать, где находится Кремль. 隔たりがなかったということですが、一方で遺伝子組み換え食品に関して各国の意見の溝は埋まらなかったというふうに聞いておりますが、大統領。Et puis il y a l'autre école, je dirais celle de l'Europe et du Japon, qui ne prétendent pas, naturellement, que les OGM sont dangereux par nature, mais qui considèrent que les conséquences qu'elles peuvent avoir sur la santé et sur l'environnement sont telles qu'il doit y avoir application du principe de précaution et certitude scientifique avant de généraliser cette technologie.